Вечерняя молитва. Господи, Боже наш, еже согреших в одни сем словом, телом и помышлением, яко благ и человеколюбец, прости ми, мирен сон и безмятежен, даруй ми, ангела твоего хранителя пасли, покрывающе и соблюдающе мя от всякого зла, яко ты еси хранитель душам и телесем нашим, и тебе славу высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.